Великого кубка мера Ізмаїла з велоспорту на честь тижня українського спортовця у велогонках з роздільним стартом на 3,6 км кілометрів взяли участь близько 40 учасників. Подробиці у нашому сюжеті на протяженні весни літа 2015 року в нашому місті проходили велосорівнування ініційовані Асоціацією велосипедіста Ізмаїла. 18 октября состоявся п'ятий заключительний етап Большого кубка мера по велоспорту. Сьогодні проходить у нас э, роздільний старт. спортсменов 3,6 километра индивидуальная гонка. Стартует номинации юноши элита, юноши аматоры, мужчины МТБ, мужчины шоссе, женщины и парный разряд. Это очень интересная гонка, парный разряд. Соревнования единении симпатиков здорового образа жизни и велосипедистов от 13 лет и старше. Велосипедисты смогли принять участие сразу в трех категориях. По итогам соревнований в категории юноши победителями стали номинация «Элита». Первое место – Сергей Украинец. Второе место – Александр Сидоренко. Третье место – Владимир Кришталь. В номинации «Аматоры» – Максим Грибков, Дмитрий Доков, Артур Гилка. Среди мужчин призовые места завоевали Антон Буняк, Владимир Павлюченков и Константин Маламен. А в номинации МТБ «Аматоры» первое место занял Дмитрий Павленко, второе – Слава Евин, третье место – Тимур Швыченко. Среди женщин с большим отрывом от соперниц победила Олеся Кадя. На втором месте – Мария Бадерная. На третьем месте – Татьяна Разнетовская и Анастасия Узунова. Наиболее зрелищным стартом была парная гонка, когда два велосипедиста, стартовав одновременно, должны были пройти всю дистанцию вместе, поочередно раскатывая друг друга, помогая бороться с встречным ветром и вместе финишировать. Здесь лучшими стали Антон Буняк и Константин Маломен. По итогам пяти этапов обладателем Большого кубка мэра Измаила и абсолютным победителем стал Антон Буняк. Малые кубки мэра Измаила получили Сергей Украинец, Мария Бадерная, Александр Сидоренко и Владимир Павлюченков. На соревнования поддержать участников пришли и те, кто только собирается присоединиться к Ассоциации велосипедистов Измаила. Призываем всех, кто интересуется велоспортом, приходить с нами тренироваться вместе. У нас каждая пятница, суббота и воскресенье. Мы встречаемся возле памятника Тучкова в 16 часов в воскресенья в 9 часов утра. Пожалуйста, приходите, будете с нами вместе кататься. Хочется отметить, что Измаил последовал европейским тенденциям моды на здоровый образ жизни и экологичный вид транспорта. Соревнования по велоспорту стали событием в спортивной жизни нашего города и имеют все шансы стать традиционными. Анастасия Грекова, Андрей Алмазов. Местные новости.